Это, братцы, что такое? Что за катавасия? Сидит дома вся страна. То самоизоляция. Сидим дома 2 недели. Кило 10 гречки съели. Все заготовки съели тоже. Заметно шире стали рожи. Ох, крутая эта вещь! Самоизоляция. Я свободный гражданин, но прямо цвет российской нации. Ах, зачем дурак женился? Поспешил сватов позвать. Лучше б я завел собаку, только с ней можно гулять. Карантин, карантин, сам себе я господин. Сижу дома, не гуляю, целый день жену ласкаю. Моем руки, моем нос, а мы весь день старательно. Прямо как в детском садике. Мыть руки обязательно. Ах, крутая эта жизнь. Самоизоляция. Каждый родитель, педагог, но прямо цвет российской нации. Вирус нас атаковал, потому как он нахал. Да он нахал еще какой! С коронованной башкой! Ах, крутая эта жизнь! Самоизоляция! Каждый, да я свободный гражданин! Но прямо цвет российской нации! Чтоб вирус истребить, надо спиртиком промыть и посуду, и продукты, ну, и в рюмочку налить. Карантин, карантин, сам себе я господин. Сижу дома, не гуляю, целый день жену ласкаю. Много шмасок мне нашили, шить готовы день и ночь. Вот не знаю, прибить вирус маска сможет мне помочь, а? Ох, крутая эта жизнь! Самоизоляция. А я свободный гражданин, но прямо цвет российской нации. Магазины, коль закрыты, ну что о шмотках толковать? На ютубе как шить маску мастер-класс могу я дать. Карантин, карантин, сам себе я господин. Сижу дома, не гуляю, целый день жену ласкаю. Я сижу на карантине, изолируюсь в перине. Но уже не в океане, нынче я купаюсь в ванне. Ох, крутая эта жизнь! Самоизоляция! Я свободный гражданин, но прямо цвет российской нации. Всех бабуль в своем подъезде мы переписали. Весь свой мусор они нам радостно отдали. Карантин, карантин, сам себе я господин. Сижу я дома, не гуляю, целый день жену ласкаю. А у нас на этаже
всего одна собака. Но шанс с жучкой погулять на дню три раза драка. Ух, крутая эта жизнь, самоизоляция. Каждый родитель-педагог, ну прямо цвет российской нации.